Всем привет! Вы на канале Каринка Стар. Всем привет! Сегодня мы будем открывать такие сюрпризы. Сегодня мы с Кариной откроем растишко с сюрпризами. Дина, хобби и цирк. Ну что, Карина, начинай открывать. С какой ты начнешь? Так. Здесь не видно, сколько в коллекции, наверное, во вкладыше будет видно. Не получается, давай я попробую. Так, вот здесь игрушка, а вот здесь творожок детский. Там, кажется, другой кто-то. Кто там? Какая там игрушка? Давай посмотрим. Помогите. Помочь тебе надо. Котуйка. Итак, у нас тут попался вот такой вот Арлекин. Тут Танцующий или жонглирующий. Тут контейнер игрушек. Там контейнер у тебя. Сейчас посмотрим вкладыш, что у нас тут. Вот. Чуть-чуть там стоял. Ой, стоит. Итак, здесь коллекция цирковая. Построй пирамиду. Они по ходу дела игрушки собираются между собой, и получается вот такая вот пирамида. Раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8, 9 игрушек в коллекции. Вот, посмотри. Ну что, давай открывать следующую. Давай коробочку уберем. Так, открываем контейнер. И что же нас ждет там? Нам попался столик и шляпа с кроликом. Сейчас я открою, мы посмотрим. Вот такой вот столик. Шляпа, а там сидит зайчик белый. Вот. А где шляпа? На столе вот шляпа. Оказывается, вот этот вот столик тоже игрушка из коллекции. Значит, их получается в общем 10 игрушек. Так, Карина, давай откроем следующую игрушку. Давай я тебе помогу открыть. Сделай дырочку, чуть я смогла открыть. Ну, а можно было вот просто пальцем вот так ткнуть и все. И достать. Нам попался динозаврик Дина. Так, давай посмотрим, и я тебе помогу распаковать. Так, давай я попробую тебе помочь. Я пока поглажу. Вот Дина. Такой. Вот такой вот динозаврик попался нам на колесе. Или что это, велосипед одноколесный, да? Да. И здесь сверху кто-то должен у него стоять. Сейчас посмотрим. Тут у него балерина. Не совсем так, там нарисовано вот. Вот так вот они стоят. Вот такая вот коллекция игрушек нам попала сегодня. Тебе понравилось? Да. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, всем пока-пока. Пока-пока. Пока.